Как вы оцениваете состояние дорог в Бердянске? Нормально. На троечку. <laughs> Хорошие. Да? да. Плохие я вообще. <laughs> на троечку. Такое среднее, в принципе. Ну, вообще, я думаю, удовлетворительное. Ну, сравнительно неплохо. Сравнительно. <laughs> я проезжу, нормально для меня. Для моей машины хорошо. По пятибалльной системе, то на троечку. Бердянский процентов на 70, на 50, 50-70 процентов все целое. На косу еще более-менее сделали нормально Ну, так местами есть, да, <laughs> более-менее. <laughs> по сравнению с 15 лет назад, когда я был последний раз здесь, то положительно. Лучше в лучшую сторону меняется. Состояние дорог отличное, по крайней мере коса. Все остальное хотелось бы лучше. Ну, сравнительно... Можно сказать, не очень плохое, но ну, не очень. Ну так, средний. Ну, как бы не плиты, было бы нормально. Ну, так нормально, ездить можно. Лучше, чем в Николаеве. А где видели уже хорошие есть дороги? Ну, на косе отдыхаем, там нормальная дорога. Мелитопольское шоссе. Улица Макарова. Ну, так по городу. Не с много ездил. Главное, въездная дорога. Конечно, она осталась, как и была. Плиты, а так на косе, приятно удивлен. Три года не был дорога хорошая. Ну вот только что мы шли до более-менее Улица Центральная, да, или как вот? Uh -huh. марса До более-менее. Где хорошая, на косе хорошая. Ну в центре так, более-менее, но тем не менее хорошая. Мелитопольская хорошая сделали. Ну, гору частично есть сладкий на горе. По-мелитопольскому хорошая, отличная. В центре Ленина тоже хорошая. На косе отличные дороги стали. Причем где-то, по-моему, въезд или в город, или военный городок, что-то такое, ну, в тех местах, по-моему. И была одна дорога, где мне очень понравилось, что я помнил точно, очень проблематично было ездить по ней, и она поменялась в корне, то есть ее сделали красиво, хорошо. Ну, по сравнению с тем, что я 12 лет отсюда, как уехал, то гораздо лучше дороги. Ну, после ремонта вот этих вот центральных дорог, ну, можно, можно ездить.